Будет интересно. Слышал? Березу валит на углу. Как и трактором, наверное, это. Чтобы он под гору, чтобы упало туда, в сторону аллеи. Хорошая, высокая береза.
работает. Он копает какой-то канал. Чтоб вода не приходила. А? Может, вода же приходила. Ну, у нас по-другому делали. Они брали полностью все это с асфальтом вместе, и потом уже землю, а тут только вот вдоль дороги Ну, копать. может, и не будут это снимать, эту подушку. Там же все уложено. Не знаю. Ну, еще вон то дерево не срубили, вон то, видишь? Оно же, видишь, как мешает. Будем смотреть. А это убрали, да? Вон железки. Убрали. Место стройки.
Что, никто не выходит с 19-го. Слышишь? Они просто недоделанные какие-то. О, леса срубили. Лавочку ломают. Как в шум выдернуть-то? Там же погребальник были. Ее сломали, потому что в этом году. Чистили люди. Погнули ты, Миша, да? И ну там мы делали парковки, блядь. Ну вот они там, наверное, скорее всего, и будут, то есть их там расчистили. Да? То есть там 21 дом там был. Бога. Говни. Как, наверное, 21 что ли? Нет, там парковок мало. Я тут снимал уже. Вот делают, ни хрена не пойму. Траншею какую-то копают, окопы с одного места на другое перекладывают землю. Да? Он не кусит, не выходит. Федя вон трется с ними на крыльце на своем. Что делать мне? У меня вот эти щели в полу. Я вот пол, бетон. На первом этаже пол постеленный, а там дальше это. У меня запах идет, и пыры. Я не знаю, откуда или нет. Это что? Квартира-то приватизированная. Корни выкорчевывает. А там же вот ты не видел. Так нет, но он по всему этому идет же. Там же эти корни были. Ну, скорее всего.
Подожди, они лавочку сейчас будут ломать. Хорошо. Подкапывает. Что будет, не будет? Нет, нет. Кто ты залетел? Не знаю. Опа. Сразу сгона и не может. Землю. Этот экскаватор маленький. Деревья обрезанные грузит. Этот землю грузит. Хорошо у этих придумали, да? Ковш, который раздвигается так в разные стороны. Он как это зубами схватил, повез ветки. А, вон чурочки, газель стоит. Не там осел.
Взял за листву, а толстые ветки дальше лежат. Им лень руками кидать в КамАЗ обрезки. Сейчас хорошо взял. А, вон КамАЗ. Чего ты не грузишь? Да, этот остановился что-то. Подпиливают где-то что-то. А? Укорачивают там, чтобы в кузов пошел. КамАЗ не вытаскивался, наверное. Кто? С кем они на въезде делили? А что, ты спрашивал, где она есть? Ответ зачем? Так. Смотрите, погрузчик, бригада, как укомплектована, погрузчик, этот экскаватор, 2 КамАЗа, Шиман. Экскаватора, с ножом или погрузчик, или 2 или 3 команды. 2 КамАЗа, да. Да? Асфальтоукладчик был, каток был, и каток маленький был, они укатывали. Собака. Ручной. Да. Нет, вибро такой. Плита, вот. Вот фреза была очень своя. Фреза? Вот две фрезы, они забыли, что снимали. А, они же асфальт снимали да, же. Они не могли закрутить, так, не работало, мало снимало. Они эту сделали надо.
Что-то вон тот пень они так и не выкачивали. Один там стоит, остался. Ты на паузу пока нажимаешь, и все Все подряд. что-нибудь на паузу нажимаешь. Зачем? Я то туда поверну, то туда поверну. Пойду водички попить. Нажму на паузу. У меня же и там работы идут. Я же все-таки прораб, я везде руковожу, и слева, и справа. Он бригада сидит, нервно курит на крылечке. Что, разгон берешь? Отъехал что-то далеко. Что вообще уехал куда-то? Что он там? Деревья собрался, что ли, собирать? Землю передумал, тяжело. Оп. Ну-ка, здесь и интересней. Вот устал, заглушил. Полбригады на одном крыльце, полбригады на другом крыльце. О, дровишки кот повезли. Или нет? Нет. Отъехал только. Мешает. Отпиливать.